할렐루야. 아멘. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 아버지, 오늘도 우리에게 이 귀한 예배를 허락하여 주셔서 감사합니다. Дорогой Господь, мы благодарим Тебя за то, что сегодня Ты позволил нам нести Тебе служение. 우리의 예배를 받아주시고 이곳 가운데 함께하여 주옵소서. Ты прими, пожалуйста, это богослужение и прибудь вместе с нами. 이 시간 우리에게 말씀하여 주시고 그 말씀을 듣고 깨닫게 하여 주옵소서. Говори сейчас через это время нам и помоги нам понимать Твое Слово. 성령님께서 말하게 하심을 따라 전하는 저나 듣는 모든 성도들에게 은혜가 임하게 하여 주시옵소서. И они принимали Твое Слово. 예수님의 이름으로 기도합니다. Молимся именем Господа нашего Иисуса Христа. Аминь. 아멘. 오늘도 다른 어떠한 일들보다 더 예배를 중요하게 여기셔서 이곳에 모여 예배하는 성도님들을 축복합니다. Я благословляю вас, дорогие верующие, те, которые сегодня посчитали богослужение самым важным и пришли на это место. 네, 우리 옆 사람과 함께 좀 축복하며 이렇게 인사합시다. 잘 나오셨습니다. Давайте сейчас повернемся друг от друга и поприветствуем. Вы хорошо сделали, что пришли. 네, 오늘 큰 은혜 받으세요. Получите сегодня большую благодать. 우리는 승리할 수 있습니다. Мы сможем победить. 네, 하나님이 우리와 함께 하십니다. Бог вместе с нами. 아멘. Аминь. 네, 우리가 성경을 보게 되면은 다양한 시대에 많은 환경 속에서 또 여러 환경 속에서 믿음을 지켜 나갔던 그리고 끝까지 승리한 그 사람들의 이야기를 볼 수 있습니다. Если посмотреть Библию, то мы сможем увидеть таких людей, которые до конца, несмотря ни на какие обстоятельства, ни на свою эпоху, несмотря на обстоятельства жизни, они сохранили веру до конца. 이 세상에서 우리가 믿음을 지키며 산다는 것은 쉬운 일이 아닙니다. И жить в этом мире и сохранять веру – это довольно нелегкое дело. 살아가는 것 자체가 고단한 일이기도 합니다. Сама жизнь вообще она сложная. 그래서 우리가 믿음을 포기하고 싶을 때가 찾아올 때가 있습니다. И бывает такое, приходят такие времена, когда мы хотим оставить свою веру. 믿음을 포기하면 내가 좀 더 편안해질 수 있고 Кажется, что если я оставлю веру, то мне станет поспокойнее. 눈에 보기에 좋은 것을 누릴 수도 있고 И я смогу наслаждаться благами этого мира. 나에게 믿음 때문에 다가오던 어려움이나 핍박이나 차별들을 받지 않을 수 있습니다. И я смогу избежать тех трудностей, тех дискриминаций, притеснений, которые я испытывал за веру. 하지만 그 믿음을 포기할 수 없어서 자기의 모든 삶을 내려놓고 죽음에까지 이르렀던 사람들이 이 성경에는 많이 기록되어 있습니다. Но мы видим таких людей в Библии, которые не смогли отказаться от своей веры, и поэтому они пошли тяжелым, трудным путем и закончили смертью. 그런 사람들만 고르고 또 뽑고 모아놓은 성경이 우리가 읽은 앞성경 히브리서 11장입니다. И если взять из Библии таких людей одного за одним, собрать вместе, то вот мы их можем увидеть в 11 главе к евреям. 히브리서 11장을 믿음장이라고도 표현하고 또 다르게는 믿음의 명예 전당이라고도 표현합니다. И вот 11 главу послания к евреям называют как «зал славы верующих». 히브리서 11장에 기록된 이들이 그런 어려운 상황 가운데서도 승리하게 된 비결이 무엇일까요? И как вы думаете, в чем же секрет тех верующих, которые записаны в 11 главе послания к евреям, которые смогли верою одержать победу? 우리보다 능력이 많아서일까요? Разве это произошло из-за того, что они были способнее, чем мы? 아니면 우리보다 더 거룩해서 승리할 수 있었을까요? Или они были более святы, чем мы? 아니면 우리보다 많이 배워서? Или они были более образованы, чем мы? 아닙니다. Нет. 그들의 삶을 공통적으로 한 단어로 설명할 수 있습니다. Общее в их жизни можно назвать одним словом 그것은 바로 믿음으로입니다. – верой. 히브리서 11장의 많은 인물들 앞에 믿음으로 아브라함은, 믿음으로 이삭은, 믿음으로 모세는, 믿음으로 이들의 삶을 기록하고 있습니다. Если посмотреть эту главу, то она всегда начинается «веруя Авраам», «веруя Моисей», «веруя Исаак». 이들이 환경이 좋아서가 아니고 또 일이 마음먹은 대로 잘 돼서도 아니고 삶이 형통해서도 아닙니다. 오직 믿음으로였습니다.
Они смогли победить не потому, что они жили в хороших обстоятельствах или что-то способствовало, у них какие-то были сверхъестественные силы. Нет, они победили все обстоятельства верою. 예, 그래서 히브리서 11장 38절에는 이러한 사람들을 보고 세상이 감당하지 못한 사람이라고 표현하고 있습니다. И в Евреям 11 главе 38 стихе написано: «Мир был недостоин этих людей». 예, 실패해도 망해도 어려움이 닥쳐도 감사하고 하나님 앞에 자기의 모든 삶을 바쳐 순종했던 사람들입니다. Даже когда им было тяжело, когда они падали, когда спотыкались, все равно они вставали и благодарили, и славили Бога. 그래서 세상의 논리나 세상의 가치로는 이들을 이해할 수가 없어요. И если подумать мирским умом, мирской логикой, то их невозможно понять. 예, 그래서 세상은 이들을 감당할 수 없다라고 말씀하십니다. И поэтому говорится в Библии, что мир не смог одолеть этих людей. 예, 이러한 신앙의 선배들의 삶을 이어받아서 우리가 또 이 시대 가운데 우리 또한 이러한 삶을 살아야 합니다. И мы с вами те люди, которые получили в наследство от этих людей веру и должны жить в этом мире этой верою. 예, 그래서 오늘의 설교 말씀의 제목은 그 다음 주자입니다. И поэтому тема сегодняшней проповеди – следующий участник забега. 왜냐하면 여러분과 제가 이 히브리서 11장에 기록되어 있는 또 성경에 기록되어 있는 믿음의 선배들의 삶을 또 살아내야 되기 때문입니다. Почему? Потому что мы с вами те люди, которые должны жить той верою, которой жили наши предки по вере. 제가 학교 다닐 적에 학교에서 운동회나 체육대회를 했어요. Вот когда я учился в школе, обычно проходят в школе эстафеты или какие-то спартакиады. 그럼 항상 맨 마지막에 릴레이 경주를 합니다. И всегда в конце делали эстафету. 점수가 제일 높아요. И вот за эстафету давали больше всего 그래서 баллов. 마지막에 역전이 가능한 경기입니다. Это самое такая, как это сказать, горячее сражение. 예, 보통 네 사람이 달리게 됩니다. Обычно 4 человека, они бегут друг за другом. 그래서 앞에 선 사람이 열심히 뛰어서 그 다음 주자에게 바통을 넘겨주고 또 그 다음 주자가 또 열심히 트랙을 뛰고 또 바통을 넘기고 하는 게 릴레이 경주입니다. А как делают эстафету? Обычно первый участник забега, он бежит с эстафетной палочкой, прибегает, возвращается, передает эту эстафетную палочку следующему участнику, этот участник принимает второй и бежит, и вот так и так далее. 릴레이 경주는 잘 달리는 것도 중요하지만 가장 중요한 건 바통을 잘 넘겨주는 겁니다. Конечно, в эстафете очень важно, как ты бегаешь, но важнее то, как ты передаешь эстафетную палочку. 아무리 내가 1등으로 달렸다 하더라도 바통을 넘겨줄 때 떨어뜨리거나 제대로 전달이 안 되면 금세 역전이 되기도 합니다. Как бы хорошо участник не бежал, но если при передаче он уронил эстафетную палочку, то то время, потраченное на поднятие этой палочки, оно может принести большой ущерб команде. 예, 이 릴레이 경주를 보게 되면 내가 앞서 뛰었다고 해서 다 달리고 난 다음에 앉아서 쉬거나 이렇게 헉헉거리진 않아요. И тот участник забега, который прибежал первым, он от усталости не сидит и не отдыхает. 예, 오히려 트랙 안쪽에서 같이 달리면서 그 다음에 뛰는 사람들을 응원합니다. 더 빨리 달려, 더 열심히 달려 이렇게 응원을 하면서 같이 뜁니다. Обычно этот человек, он или вместе бежит со следующим участником, или на месте прыгает и кричит: «Давай, давай, беги лучше меня, ты сможешь». 예, 마치 이런 모습이 우리가 오늘 읽은 성경 본문에 나와 있습니다. И вот такие слова мы можем увидеть сегодня в Слове Божьем. 우리가 오늘 읽은 본문 12장 1절 앞부분에 이러므로 우리에게 구름같이 둘러싼 허다한 증인들이 있으니 모든 무거운 것과 얽매이기 쉬운 죄를 벗어버리고 인내로써 우리 앞에 당한 경주를 하며. И вот если мы посмотрим в 12 главе 1 стих, то мы сможем прочитать: «Посему и мы, имея вокруг себя такое облако свидетелей, свергнем себя всякое бремя и запинающий нас грех, и с терпением будем проходить предлежащее нам поприще». 예, 우리에게 둘러싼 허다한 구름 같은 증인이라고 합니다. Написано, что вокруг нас великое облако свидетелей. 예, 성경에 기록되어 있는 또 우리 앞세대의 믿음의 삶을 살았던 그 신앙의 선배들이 지금 이 시대를 살고 있는 우리들을 응원하고 있다라는 것입니다. Те отцы веры, которые записаны в Библии, те отцы веры, которые жили до нас,
они сейчас вместе с нами, они болеют за нас. 예, 우리보다 먼저 믿음의 경주를 달린 선배들이 자기들의 경주를 마치고 우리를 향해 막 손을 흔들며 응원하고 있습니다. И они не сидят просто так, они смотрят на нас, они сосредоточены на нас, и они смотрят, как мы бежим этот забег и болеют за нас. 예, у리도 어렵지만 인내하며 달렸습니다. 당신들도 달릴 수 있습니다. 충분히 이겨낼 수 있습니다. 응원하고 있습니다. Да, они говорят нам, нам тоже было тяжело, но мы бежали, мы до конца бежали, и вы тоже сможете бежать. Бегите, вы победите. 예, 그러면서 이 믿음의 선배들은 자기들이 어떻게 승리하는 믿음의 삶을 살았는지 그 승리의 노하우를 우리에게 가르쳐 줍니다. И о том, как они победили, да, как они смогли победить в вере, мы можем вот даже посмотреть на примерах живых. 예, 그 여러 사람의 승리의 노하우를 모아서 핵심으로 정리해서 우리에게 가르쳐 주는 한 구절이 바로 1절의 구절입니다. И вот первый стих в этой главе, этот стих, в котором собраны все ноу-хау, как одержать победы в вере. 예, 그 첫 번째가 1절에 나오는 무거운 것과 얽매이기 쉬운 죄를 벗어버리라입니다. И написано, что нам нужно оставить свое бремя свое и запинающий нас грех. 예, 경주하는 사람은 무거운 배낭을 메고 뛰지 않습니다. Человек, который участвует в забеге, он не бежит с тяжелым рюкзаком за спиной. 달리기가 어려운 어떤 드레스나 뭐 귀걸이나 하이힐을 신고 달리지 않습니다. И тот, кто участвует в забеге, он не одевает на себя красивое платье, туфли на шпильках, не красится. 예, 달리기를 하는 사람들은 짧은 옷에 어떻게 하면 좀 더 빨리 달릴 수 있는지 가벼운 옷을 입습니다. И человек, который участвует в забеге, он думает не о том, чтобы у него одежда была короткой, а он думает, чтобы одежда была как можно легче, для того, чтобы ему было легче бежать. 왜 그러죠? Почему так? 무거운 것과 불편한 것은 달리는데 방해가 되기 때문입니다. Почему? Потому что тяжелые вещи, они препятствуют быстрому бегу. 우리나라에 대한민국에 이봉주라고 하는 굉장히 유명한 마라톤 선수가 있습니다. И в Корее есть один очень известный спортсмен, участвовавший в марафонах, его зовут Ибонгджу. 예, 그 사람이 신는 그 러닝 슈즈는 92g이라고 합니다. И говорят, что его кроссовки, в которых он бегает, спортивная обувь, она весит 92 грамма, 90 грамм. 올림픽을 앞두고서 이 92g을 90g으로 줄이기 위해서 약 2억 원의 돈을 투자했다고 합니다. Вообще они весили 92 грамма, и для того, чтобы их облегчить еще на 2 грамма, сделать 90 грамм, были вложены большие средства, инвестированы, были проведены большие исследования. 예, 2g에 2억 원이라는 돈을 쓴 거예요. Для того, чтобы облегчить обувь на 2 грамма, было потрачено 200 миллионов вон. 예, 조금이라도 몸을 가볍게 하기 위해서 엄청난 연구와 투자를 한다는 것입니다. Только для того, чтобы облегчить хотя бы на немного обувь, были вложены большие, огромные средства. 믿음 없는 세상에서도 자기의 목표를 이루기 위해서 어떤 꿈을 이루기 위해서 이러한 연구와 노력과 투자를 한다는 것입니다. В мире также для достижения поставленной цели проводят многие исследования и вкладываются какие-то средства. 예, 투자만 하는 것이 아니라 자기 선수 스스로도 열심히 운동하고 자기를 항상 그렇게 극한의 순간까지 연마를 합니다. И важны не только инвестиции финансовые, важны инвестиции самого спортсмена. Он должен вкладывать себя самого полностью в это и исследовать, как быть лучше. 예, 친구도 안 만나고 뭐 술이나 담배 같은 것도 안 하고 취미 생활도 못 합니다. И он не встречается с друзьями, он не пьет водку, он не курит, он ведет осторожный образ жизни. 잘 달리기 위해서. Для чего? Для того, чтобы хорошо бежать. 예, 우리도 예수님을 믿고 믿음의 길을 간다고 하면서 세상에서 하는 온갖 취미 생활, 뭐 친구를 만나는 것들, 술 먹고 또 뭐 할 수 있는 것들이 많이 있어요. И также мы в жизни вере есть то, что должны оставить, следуя за Господом, какие-то свои увлечения, встреча с какими-то друзьями, выпивание спиртных напитков. 예, 오늘 예배 드리지 않고 밖으로 놀러 나갈 수도 있어요. Бывает, что, например, не пришли на служение и пошли куда-то гулять. 예, 그러나 믿음의 길을 가기 때문에 우리는 그러한 것들을 포기하고 하지 않기로 결단하곤 합니다.
И путь веры — это путь, когда мы решаемся, что все это мы оставляем, мы отказываемся. 예, 신앙생활에 방해되는 것을 끊어버려야 합니다. Мы оставляем все то, что препятствует нашей жизни вере. 우리를 믿음의 길에서 벗어나도록 우리를 속이고 유혹하는 거짓된 욕망에서 벗어나야 합니다. Вся та страсть, которая увлекает нас от веры, которая обманывает нас, мы должны от нее отказаться. 때로는 우리에게 유익함을 주는 것들마저도 포기하게 됩니다. И бывает, даже это вроде бы приносит нам пользу, но мы должны отказаться от этого. 예, 심지어 바울은 예수님을 믿기 전에 자기가 가지고 있던 것들에 대해서 배설물로 여긴다고 고백합니다. И даже вот Павел, он тоже говорит, что все то, что он почитал важным для себя до встречи с Господом, после встречи с Господом он посчитал все за ссор. 바울이 이야기하는 것들은 바울에게 해가 되는 게 아니에요. 오히려 유익하고 바울을 더 돋보이게 해주는 것이었어요. И то, что оставил Павел, это не было для него бременем или обузой. Наоборот, это было то, что давало ему привилегию. 예, 바울의 혈통인 유대인 중에 유대인이고 헬라인 중에 헬라인이라고 하는 혈통을 버렸습니다. Он оставил свое благородное происхождение. Он был иудеем из иудеев, еврей из евреев. 그리고 그 당시에 가장 유명하고 존경받는 가말리엘이라고 하는 선생님의 제자라는 학벌도 버렸습니다. Он оставил свое звание. Он был учеником самого знаменитого и уважаемого учителя Гамалиила. 예, 그 당시에 또 국회의원이라고 할 수 있는 산헤드린 공회원이라는 사회적 지위도 버렸습니다. И он оставил свое социальное положение. Он был общественным членом Синедриона. Он оставил и это. 무엇보다도 바울이 가장 중요하게 여겼던 신앙적으로 가장 의롭다라고 표현하는 바리새파라는 신앙의 신념마저도 버렸습니다. И самое важное, что было для Павла, то, что он оставил, он по закону фарисейскому был безупречен, безупречный фарисей. 이 모든 것이 배설물이라고 표현합니다. И он говорит, что все это для него теперь ссор. 오직 예수님만이 최고의 가치라는 믿음의 고백이었습니다. Он исповедовал, что самое важное для него в жизни — это вера в Иисуса Христа. 이처럼 우리를 얽어매는 것들이 무엇인지는 각자마다 다를 것입니다. И у каждого из нас отдельные какие-то личные препятствия вере. 돈일 수도 있고요. Это могут быть деньги, 잘생긴 얼굴일 수도 있고요. это может быть наше смазливое лицо, 그리고 내가 사랑하는 이성일 수도 있습니다. это может быть любимый человек противоположного пола, 사회적으로 성공하는 것일 수도 있습니다. это может быть социальный успех. 그러나 내가 그것을 끊어내지 않으면 나의 믿음의 경주를 달리지 못하게 하는 장애물이 될 수 있습니다. Но это, если мы не оставим этого, это может стать для нас предметом преткновения в нашем забеге. 예, 그래서 1절에 말하기를 무거운 것과 얽매이기 쉬운 죄를 벗어버리라고 요청하는 것입니다. И поэтому в первом стихе нам говорят, что мы должны оставить всякое бремя и запинающий нас грех. 예, 두 번째로 믿음의 선배들이 우리에게 물려주는 이 믿음의 경주의 노하우는 인내로서 우리 앞에 당한 경주를 해야 합니다. И второе ноу-хау, которое дают нам отцы веры, это проходить с терпением то предлежащее нам поприще. 인내한다는 것, 참고 기다린다는 것은 정말 어려운 일입니다. Терпеть, ждать очень сложно. 이게 쉽다면은 기다릴 필요가 없죠. Если бы это было легко делать, то тогда нам не нужно было ожидать. 힘들고 어렵기 때문에 참아야 되고 인내해야 되는 것입니다. Из-за того, что это делать сложно, поэтому мы должны терпеть, набраться терпения и ждать. 한국 사람의 특징이 참지를 못해요. Вот особенность корейцев, они не умеют ждать. 기다리는 것을 잘 못합니다. Они не могут, терпения у них нет ждать. 가장 쉬운 예가 인터넷을 보면 알 수 있어요. Вот самый легкий пример — это интернет. 예, 인터넷을 딱 들어갔는데 한 번에 화면이 딱 뜨지 않으면 마음이 급해져요. Если запускает интернет-браузер, и он с первой секунды не открылся, не загрузился, все, у них начинается здесь волнение. 막 짜증이 나요. Они начинают нервничать. 막 그 한국 사람이 제일 많이 하는 말이 빨리빨리라고 И 합니다. самое частое слово, которое употребляют южнокорейцы, это «пали-пали», «быстро-быстро». 예, 외국인들이 우리나라에 와서 제일 먼저 배우는 게 안녕하세요, 빨리빨리라고 합니다. И говорят, что иностранцы, приезжая в нашу страну, первые слова, которые заучивают, это «здравствуйте», а второе — это «быстро-быстро». 예, 저도 한국 사람이라서 기다리는 거 잘 못해요. Я тоже южнокореец, и я тоже не умею ждать.
이 컵라면에 물을 붓고 3분을 못 기다려요. Я заливаю рамен быстрого приготовления и не могу 3 минуты подождать. 예, 물을 부어놓고 언제 되나 기다리다가 그냥 먹으면서 익혀요. Я заливаю кипяток, чуть-чуть подожду, начинаю мешать и начинаю сырым его есть. 어차피 뱃속에 들어가면 똑같아라고 А, 생각하고 думаю, все равно в животе все там переварится, все нормально. 예, 기도할 때도 하나님 앞에 이렇게 기도합니다. 하나님 저는 기다릴 줄 몰라요. 저에게 인내가 필요해요. Я, когда молюсь, я говорю: Господь, я не умею ждать, мне необходимо терпение. 예, 저에게 인내할 수 있는 힘을 주세요. Дай мне силу ждать. 지금 당장 주세요. Сейчас дай. 예, 인내하고 싶다고 기도하면서도 지금 당장 응답해달라고 기도할 때가 있습니다. Бывает, вот я хоть прошу в молитве о терпении, я прошу прямо сейчас, чтобы Бог мне дал его. 이 성경에 모세가 성격이 굉장히 급한 사람이었다라고 해요. И говорят, что Моисей был очень таким нетерпеливым. 예, 하나님의 은혜를 알았을 때도 그랬어요. Даже когда он узнал благодать Божию, он был таким. 한 번은 자기가 이집트의 왕자로 있을 적에 길거리에서 히브리 사람들이 싸우는 걸 봤어요. Один раз, когда он шел по дороге, он увидел, как евреи ругаются. 아, 이집트 사람이 히브리 사람을 괴롭히는 걸 봤어요. Он увидел, как египтянин мучил евреев. 예, 그래서 자기가 왕자의 신분으로 도와주고 싶은데 급하다 보니까 이 이집트 사람을 죽이고 말아요. Он хотел использовать свою привилегию и помочь еврейским людям, но из-за того, что он был очень горячим, он убил египтянина. 그리고 그 다음에 나갔더니 히브리 사람과 히브리 사람이 싸우고 있는 거예요. А в следующий раз он увидел, как ругаются между собой евреи. 그래서 또 말리러 갔더니 사람들이 너가 이집트 사람 죽인 것처럼 우리도 죽일 거냐라고 말합니다. И он хотел снова вмешаться и как бы их развести, но они говорят: ты хочешь нас убить точно так же, как египтянина? 그러면 생각을 해야 되잖아요. 이 사람들한테 변명을 하든지 자기의 입장을 얘기해야 되잖아요. И нужно же думать, да, что им ответить, как объяснить свои поступки. 예, 근데 이 모세는요, 성격이 급했어요. 도망을 갔는데 그 도망가고서 40년 동안을 광야에서 도망자 생활을 하게 됩니다. Но Моисей, он был очень нетерпелив, он не мог этого стерпеть, и он сбежал. Он убежал в пустыню и прожил там 40 лет. 예, 좀 진득하게, 좀 인내하면서 생각을 하고 상황을 잘 설명했다라고 하면 그러지 않을 수 있었어요. Если бы он был бы поспокойнее, успокоился бы, нормально подумал, объяснил бы всю ситуацию, то можно было бы и не убегать. 근데 하나님의 뜻이었는지 모르겠지만 모세는 급한 마음에 도망을 갑니다. И, может быть, возможно, это была воля Божия, чтобы он убежал. Но если бы он был терпеливее, ему не нужно было бы убегать. 그래서 그 광야에서 40년 동안 자기 장인의 양떼들을 키우면서 인내를 배웁니다. И 40 лет, находясь в пустыне, пася овец своего тестя, он учился терпению. 그리고 다시금 하나님 앞에 쓰임을 받으면서 이 히브리 사람들을 40년 동안 불평, 불만, 원망을 가지는 이 이스라엘 백성들을 인도하며 약속의 땅으로 이끌어냅니다. И вот, воспитав в себе это терпение, 40 лет он в пустыне водил израильский народ, который роптал на него, недовольствовал все это время. Он до конца вел их в обетованную землю. 그 40년 동안 모세가 얼마나 많이 참았는지 몰라요. Я не представляю, сколько ему пришлось вытерпеть за 40 лет в пустыне. 한 번은 이스라엘 백성들이 하나님 앞에 우상 숭배하는 큰 죄를 저질렀어요. Однажды еврейский израильский народ перед Богом совершил очень огромный грех. Они создали себе идола. 그러니까 하나님이 굉장히 분노하시면서 이스라엘 백성들을 싹 다 죽여버리고 모세랑 다시 계약을 맺자라고 모세에게 말씀을 하세요. И тогда Бог разгневался, и Он сказал, что Он все изменит и заново заключит новый завет с Моисеем. 옛날 모세 스타일이죠. Это же стиль прежнего Моисея. 만약에 모세가 그 모습 그대로였다면은 바로 예 그럽시다 했을 것 같아요. Если бы, например, Моисей был бы как, другой, он бы сказал: да, все хорошо. 근데 모세가 변화됐어요. Но Моисей изменился. 하나님 앞에 이렇게 기도합니다. 하나님, 이 사람들이 죽이고 살리는 건 문제가 되지 않지만 하나님이 욕을 먹습니다. 그러면 안 됩니다. И он говорит Богу: Господь, ты, конечно, можешь уничтожить всех людей, но тогда люди будут тебя поносить.
하나님을 모르는 이방 사람들이 하나님을 향해서 자기 백성을 광야에서 다 죽인 하나님이 되기 때문에 그렇게 하면 안 된다라고 하나님을 설득합니다. И он уговаривает: Господь, если ты так поступишь, то люди, которые не знают тебя, они будут говорить о тебе, что ты тот Бог, который убил свой народ в пустыне. 하나님이 그 모세의 기도를 들으시고 뜻을 돌이키세요. И тогда Бог, слыша молитву Моисея, он меняет свое решение. 민수기 12장 3절에 보면 그러한 모세를 보고 하나님께서 그 모세의 온유함이, 그 인내함이, 그 순종함이 이 세상의 모든 사람들보다 뛰어났다라고 평가해 주십니다. И если мы посмотрим числа, 12 главу, 3 стихе, Бог дает оценку Моисею. Там написано, что он получил оценку как человек кратчайший из всех людей на земле. 예, 또 성경에 요셉은 형제들의 미움을 받아서 외국으로 인신매매를 당해서 팔려갑니다. И следующий герой Иосиф, он из-за ненависти братьев был продан в рабство. 예, 애굽으로 보디발 장군의 집에 노예로 팔려가죠. И в Египте он попал в дом Патифара. 그 노예의 삶 가운데서도 이 요셉은 거룩하게 살려고 하고 정직하게 살려고 애를 썼습니다. И даже в этих обстоятельствах он старался сохранять свою веру и жить честно. 근데 그 보디발 장군의 아내에게 유혹을 당하고 억울한 누명을 쓰게 됩니다. Но из-за жены Патифара он был искушен и несправедливо осужден. 감옥에 갇히게 돼요. Его заключили в тюрьму. 이 감옥에서의 생활이 얼마나 어려웠는지 시편 85편에는 손목과 발에 찬 그 수갑 때문에 살이 썩어 들어갔다라는 표현을 하고 있습니다. Ему насколько было тяжело в этой темнице, что в Псалмах 88 он пишет о том, что от того, что руки и ноги были его сильно связаны, у него стало прям гнить все там. 하나님의 말씀대로 살려고 했을 뿐인데 모함을 받은 거예요. Он всего лишь хотел жить по воле Бога и столкнулся с такими трудностями. 잘못한 게 없어요. 오히려 잘 살았어요. Он ничего плохого не сделал, наоборот, он жил правильно. 정직했어요. Он был честным. 근데 결과는 감옥에 가는 것이었어요. Но результат каков? Он оказался в тюрьме. 얼마나 억울하겠어요. Насколько было ему обидно. 근데 요셉은 인내했습니다. Но он был терпелив. 그래서 그가 결국엔 애굽의 총리가 돼서 이집트와 또 가나안 땅에 임한 큰 흉년, 7년의 흉년 동안에 많은 사람을 살리는 총리를 감당하게 됩니다. В результате своего терпения он стал вице-президентом в Египте, и в течение великого голода, в течение 7 лет, он мог спасти от смерти весь египетский народ и все прилежащие бедные страны. 예, 성경의 많은 신앙의 선배들은 인내하는 사람들이었습니다. Он был в Библии как терпеливый человек. 예, 인생을 살면서 제일 쉬운 방법은 포기하는 겁니다. В жизни самое легко сдаться. 뭐 좀 하다가 어려우면 안 해, 다음에 해, 포기하면 쉬워요. Легче всего вот что-то ты делал, и когда приходят трудности, сказать: не буду делать, в следующий раз как-нибудь. 근데 그거 아세요? 사단이 가장 좋아하는 게 이 믿음을 포기하는 것이에요. Но вы знаете, что дьявол, чего больше всего он желает? Чтобы мы отказались от своей веры. 내가 포기하고 다음에 하지, 나 말고 다른 사람이 하겠지 하고 포기하는 걸 사단이 노리고 있는 것이에요. Это проделки дьявола, когда к нам приходят такие мысли: все, надо оставить это. Пусть другие делают, а я нет, я оставляю это. 예, 그러나 우린 그럴 수 없습니다. Но мы не можем так поступить. 너무 힘들고 버틸 힘이 없고 이 믿음을 포기하고 싶은 마음이 들 때라도 Даже когда приходит время, когда нам настолько тяжело, нам настолько невыносимо, что хочется оставить свою веру, 그 믿음으로 살면은 내가 손해 본다라는 것을 알더라도 우리는 포기하면 안 됩니다. нельзя отказываться от веры, даже если из-за веры мы будем сильно страдать. 끊임없이 인내하고 이 믿음의 삶을 살아내야 되는 것이 신앙인의 의무입니다. Наш долг, как верующих людей, до конца терпеть и жить верою. 그 히브리서 11장 30절 이후부터는 34절 이후부터는 그러한 신앙의 삶을 살다가 죽어갔던 많은 사람들의 이야기가 기록되어 있습니다.
И в Евреям, послании Евреям 11 главе, после вот в 30-х стихах, там записаны верующие, которые пострадали за веру. 예, 어떤 사람은 사자밥이 되기도 했고요. Кого-то съели, разорвали львы, 어떤 사람은 산채로 톱에 쓸려서 죽임을 당하기도 하고요. а кого-то казнили. 어떤 사람들은 밤새도록 불에 몸을 태우면서 가로등으로 죽어갔다는 이야기가 А 있습니다. есть тех, которые заживо сожгли огнем. 하나님께서 우리에게 생명을 주시고 이 땅에 살게 하신 것은 우리로 하여금 믿음의 삶을 살며 사명을 감당하라고 주신 삶입니다. Жизнь, которую дает нам Бог, жизнь, которую дал нам Бог, это жизнь для того, чтобы мы здесь до конца жили верой. 예, 사명을 감당하기가 쉽지 않아요. Это наше призвание, и тяжело его совершить. 얼마나 어려운지 모릅니다. Я не представляю, насколько это. 다른 사람보다 더 희생해야 되고 더 섬겨야 되고 내가 칭찬을 받는 것에 대해서 겸손해야 됩니다. Нужно смирять себя, постоянно служить другим. Даже если меня ругают, я вроде бы должен похвалу получить за это, а я должен смирить себя и быть скромным. 때로는 잘하고도 욕을 먹고 혼나야 될 때도 있습니다. И часто бывает, что ты все хорошо сделал, но за этого тебя ругают и поносят. 오해받을 때가 있다라는 И 것이죠. бывает, что тебя не так понимают. 예, 그럴 때도 우리는 인내로서 끝까지 가야 합니다. Но и тогда мы должны идти до конца. 여러분 인내가 쉽나요? Как вы думаете, терпеть это весело? 이게 말로 표현하기가 어려울 정도로 어렵습니다. Невозможно выразить словами, насколько тяжело быть терпеливым. 그래서 지금 다른 신앙의 선배들이 우리를 응원하고 있어요. И поэтому предки, наши предки по вере, они сейчас болеют за нас. 예, 우리를 위해서 기도해 주고 있습니다. Они молятся за нас. 예, 예수님께서도 지금 하나님 우편에 앉으셔서 우리를 위해서 계속 기도하신다고 말씀하세요. Иисус также сказал, что даже сейчас, когда Он находится по правую руку от престола Божьего, Он молится за всех нас. 예, 그래서 마지막 세 번째로 끝까지 인내하며 가는 비결에 대해서 알려주는데 2절 앞부분에 믿음의 주여 또 온전하게 하시는 이인 예수를 바라보라입니다. И последний секрет, как сохранить жизнь в вере, нужно вот в стихе, во втором стихе, первая часть второго стиха, там написано «взирая на начальника и совершителя веры Иисуса». 인내하십시오, 참으십시오 이렇게 얘기하는 건 쉬워요. Конечно, легко сказать «терпите, ждите», 그렇게 살기는 어려워요. но так жить очень сложно. 근데 그렇게 살 수 있으려면 우리는 예수님을 바라봐야 됩니다. Для того, чтобы так суметь жить, нужно постоянно смотреть на Иисуса. 왜냐하면 예수님은 우리가 경험하고 있는 모든 어려움들과 위기들과 억울한 것들을 다 경험하셨기 때문이에요. Почему? Потому что Иисус — это тот Господь, который перенес все те трудности, с которыми мы сталкиваемся, всю ту боль, всю ту опасность, всю ту несправедливость Он понес на себе. 예수님은 죄가 없는 분인데도 우리의 죄 때문에 누명을 뒤집어 쓰셨어요. И Иисус, Он безгрешен, но из-за нашего греха Он взял на себя всю вину. 예, 같은 죄인들에게도 죄수들에게도 모욕을 당하는 그런 모욕감을 느끼셨어요. И Он почувствовал, Он испытал на себе даже вот то поругательство от таких грешных людей. Он испытал на себе это поругательство. 채찍으로 맞기도 하시고 얼굴에 침을 뱉는 모욕감과 고통을 당하셨어요. Они издевались над Ним так, как будто Он самый великий грешник. Они били Его, плевали в Него. 심지어 하나님의 아들이신데 너는 마귀 새끼다라는 모욕을 당하셨어요. И даже Сыну Божьему говорили, что Он сын дьявола, и ругали Его. 예, 너는 바알세불이야, 너는 마귀야, 너는 우리를 유혹하는 악마야 이런 얘기를 들으셨어요. Он даже слышал такие слова, что ты дьявол, ты сатана, который пришел нас искушать. 예수님 얼마나 억울하셨겠어요. Насколько было Иисусу слышать это тяжело? 얼마나 분하셨겠어요. Насколько это гневало Его? 그 자리에서 자기를 모욕하는 사람들을 싹 다 죽일 수도 있으셨어요. Он тот, кто мог бы в тот момент всех этих людей уничтожить. 예수님이 겟세마네 동산에서 기도하고 내려오실 적에 유대 대제사장들과 사람들이 몰려와서 예수님을 잡아가려고 했어요. Когда Иисус Христос молился в Гефсиманском саду, первосвященники привели воинов для того, чтобы схватить Иисуса. 그러니까 베드로가 그런 사람들이 향해서 칼을 빼들고 막 휘두르다가 대제사장의 종 말고의 귀를 잘라버렸어요.
И Петр в этот момент, он схватил свой меч и размахался им и отрезал ухо одному воину. 그때 예수님이 그 귀를 붙여주시면서 베드로에게 이렇게 말씀하십니다. И тогда Иисус, взяв это ухо и прилепив обратно, он сказал Петру такие слова. 내가 하나님께 기도하면 이 12군데나 더 되는 천사 군단이 와갖고 이 사람들을 다 못 죽일 것 같냐? Как ты думаешь, если я сейчас попрошу моего отца, разве он не соберет воинство небесное и не истребит всех их? 예수님은 그러려고 오신 분이 아니라고 하십니다. И он говорит, что он не для этого пришел. 예, 오히려 하나님께 순종하고 우리를 위해서 목숨을 버리기 위해 오신 것입니다. Наоборот, он пришел для того, чтобы ради каждого из нас оставить свою жизнь и умереть. 예, 우리는 이 예수님에 주목을 해야 됩니다. И мы должны быть сосредоточены на таком Иисусе. 여러분은 예수님의 제자입니다. Вы все ученики Иисуса. 예, 제자는 스승의 모습을 본받아야 돼요. Ученик, он должен следовать примеру своего учителя. 그리고 스승의 가르침을 따라 살아야 돼요. Он должен следовать тому учению, которое дает учитель. 예, 예수님은 그 스승의 삶을 몸소 우리에게 보여주신 분입니다. Иисус – это тот учитель, который показал все на своем личном примере. 예, 우리가 믿음의 경주를 포기하지 않고 끝까지 갈 수 있는 유일한 비결은 예수님을 향해서 우리의 눈이 집중돼야 됩니다. Единственный верный способ сохранить свою веру до конца в этом мире, несмотря ни на что, идти и смотреть, устремить свой взор только на Господа. 예, 우리가 바라봐야 될 분은 예수님 한 분이십니다. Иисус – тот единственный, на кого мы должны смотреть. 사람을 바라보면 실망하게 돼요. Если мы будем смотреть на людей, то мы легко сможем разочароваться. 여러분이 이 세르게이 목사님 바라보고 목사님이 나한테 잘해주겠지 기대하는 순간 여러분은 실망하게 됩니다. Если, например, вы будете надеяться на пастора Сергея, смотреть, думать, он у нас такой молодец, но в тот момент, когда вы будете сильно ожидать, он может вас расстроить. 김만철 목사가 오늘 말씀을 전해주니까 은혜를 많이 받겠지 실망하게 됩니다. Если вы будете думать, вот сегодня пастор Киманчоль будет проповедовать, я, наверное, сегодня получу много благодати, вы разочаруетесь. 예, 우리에게 능력이 있는 게 아니고 예수님께로부터 능력이 오는 것입니다. Не в нас сила, сила в Господе Иисусе Христе. 그러면 우리는 예수님을 바라보며 어떤 점을 배워야 될까요? И тогда, глядя на Иисуса Христа, чему мы должны научиться? 예수님은 이 땅에 오셔서 하나님 말씀에 순종하기 위해서 예수님 스스로를 버리셨어요. Иисус для того, чтобы прийти на эту землю и совершить волю Господа, Он отказался от самого себя. 예, 예수님은 원래 하나님이셨어요. Иисус, Он вообще Бог. 예, 그런데 그 하나님과 동등 같다라는 것을 포기하셨어요. Но Он оставил это звание, что Он Бог. 그래서 사람을 만드신 하나님이 사람이 되셨어요. И Он стал человеком, которого сотворил Бог. 그리고 이 세상에 오실 적에도 가장 비참한 모습으로 오셨어요. И Он пришел в этот мир самым-самым неприглядным образом. 하나님이 이 세상에 태어나시는데 말 먹이통에서 태어나셨어요. Сам Бог родился в этот мир, но Он родился в хлеву посреди лошадей и коров. 이사야서 50장의 말씀에는 예수님이 되게 못생겼다라고도 표현되어 있어요. И в Исаии 50 главе описывается Иисус, и написано, что Он был абсолютно неприглядный. 그래서 사람들이 싫어한다라고 얘기했어요. Говорят, что люди не видели в Нем никакого величия. 하나님이신 예수님인데요. Это Иисус, Он сам Бог, 그 하나님됨을 포기하셨어요. но Он оставил свою 포기하신 게 привилегию. 아니라 내려놓으셨어요. Он оставил это все. 네. 우리가 예수님께 배워야 될 것은 그렇게 자기를 버리는 걸 배워야 됩니다. Что мы должны, чему научиться мы должны у Господа? Мы должны научиться отказываться от себя. 뭔가 좋은 게 생기면 자랑하고 싶고 좀 내가 잘 되면 사람들한테 이렇게 나대고 싶은 그런 마음도 버려야 돼요. Мы должны отбросить эту душу, когда вот бывает, мы что-то хорошее сделаем, мы хотим, чтобы нас похвалили, мы сами хотим похвалиться. Это тоже нужно ставить. 예수님은 우리에게 그렇게 가르쳐주지 않으셨어요. Иисус нас этому не учил. 갈라디아서 2장 20절 말씀, 내가 그리스도와 함께 십자가에 못 박혔나니 그런즉 이제는 내가 사는 것이 아니요 오직 내 안에 그리스도께서 사는 것이라고 했습니다.
В Галатам, 2 главе, 19-20 стихах написаны такие слова. «Я сораспялся Христу, и уже не я живу, но живет во мне Христос». 예, 내가 살아있는 게 아니라 예수님께서 살아계신 것입니다. Не я живу, а во мне живет Иисус Христос. 나는 죽었고 예수님만 살아계신 거예요. То есть я умер, а во мне живет Иисус Христос. 그러면 죽은 사람은 욕먹어도 화내지 않아요. Если умершего человека, мертвого человека обругают, разве он встанет, разозлится? 예. 나는 죽고 예수님이 살았을 적에 믿음은 내 안에서 승리를 가져다 줍니다. Если во мне живет Иисус Христос, а я умер, то тогда мы сможем одержать победу в вере. 상황은 바뀌지가 않아요. Обстоятельства не меняются. 사람들이 나를 공격하고 욕을 할 수 있어요. Люди будут, возможно, продолжать меня ругать, осуждать. 내가 아무리 잘해도 사람들이 인정해주지 않을 수 있어요. И, возможно, как бы я ни старался, как бы хорошо я ни поступал, люди не примут меня. 그럼에도 불구하고 믿음이 내 안에서 기쁨을 가져다주고 그 모든 오해나 억울함에서 자유롭게 한다는 것입니다. Но если мы будем в вере, то мы сможем принимать это с радостью, то, что мы страдаем за веру. 왜냐하면 나는 죽었고 예수님이 사셨기 때문입니다. Почему? Потому что я умер, а во мне живет Иисус. 우리는 이러한 믿음에 경주를 해야 되는 그 다음 주자가 되어야 됩니다. И мы с вами должны стать теми следующими участниками забега, которые участвуют в этом забеге веры. 아까 서두에 말씀드린 것처럼 릴레이하는 경주처럼 바통이 우리에게 주어졌어요. Как я говорил до этого, в эстафете, вот эта эстафетная палочка, она передана сейчас нам. 그리고 우리는 최선을 다해서 경주를 해야 됩니다. И мы должны приложить все усилия и участвовать в этом забеге. 그리고 이 바통을 우리 다음 세대에 전달해 줘야 돼요. И мы должны передать эту эстафетную палочку следующему поколению. 예수님이 이 세상에 2000년 전에 오셨어요. Иисус пришел более чем 2000 лет тому назад. 그 2000년의 시간 동안 믿음의 경주를 달렸던 믿음의 선배들이 있었던 것이에요. И все это время, в течение вот этих 2000 лет, есть те люди, которые бежали этот бег, забег веры. 우리나라에도 약 120년 전에 선교사님이 오셔서 그 신앙의 바통을 전해주셨어요. И где-то более 100 лет тому назад приехали миссионеры в нашу страну и передали нам эту эстафетную палочку. 그리고 그 120년 동안 우리나라에도 많은 신앙의 선배들이 믿음을 지켜서 우리에게 이 바통을 전해준 것이에요. И те миссионеры, которые более 120 лет тому назад приехали на нашу землю, они тоже сохраняли свою веру, и поэтому смогли передать нам ее. 우리도 이 바통을 그 다음에게 전해줘야 될 의무가 있는 것입니다. И у нас тоже есть, на нас лежит долг отдать, передать эту эстафетную палочку следующему поколению. 믿음의 경주를 끝까지 하고 이 바통을 넘겨줘야 될 책임이 있다는 것입니다. То есть на нас лежит ответственность до конца сражаться, бежать до самого конца и передать эту эстафетную палочку. 여러분 우리가 왜 이렇게 달려야 되냐면요. 하나님이 어떠한 분인지를 알기 때문이에요. И когда мы бежим, когда мы не останавливаясь бежим, мы можем познавать, каков наш Бог. 히브리서 11장 6절에 하나님에 대해서 이렇게 표현하고 있어요. 믿음이 없이는 하나님을 기쁘시게 할 수 없다라고 합니다. И в Евреям есть такие слова, что «а без веры Богу угодить невозможно». 그래서 우리가 하나님께 달려나가는 자는 하나님께서 반드시 계시고 또 자기를 찾는 자들에게 상을 주시는 분이라는 것을 믿어야 한다라고 말씀하십니다. Получается, что те люди, которые бегут за Иисусом, они должны точно верить, что Иисус, Он живой, что Он живет, и что те, кто добегут до конца, они получат от Него награду. 여러분 하나님은 계십니다. Дорогие, Иисус живет. 믿으세요? Вы верите? 예, 우리가 믿고 안 믿고의 문제가 아니라 사실이에요. Неважно, верим мы, не верим, от нас это не зависит. Он живет, Он живой. 내가 하나님 안 계셔 이러고 있다 하더라도 하나님은 계세요. Даже если мы скажем, что нет, Бога нет, Он не живой, Он все равно есть. 그게 사실이거든요. Это истина. 예, 그 하나님이 자기를 찾는 사람들에겐 상을 주시는 분이래요. И Он тот Бог, который тем, которые добегут до Него до конца, Он даст награду. 우리가 열심히 달리는 이유는요, 상을 받기 위해서예요. Почему мы так усердно бежим? Для того, чтобы получить награду.
우리가 상상할 수 없는 어마어마한 상을 우리에게 주신다고 하셨어요. Он сказал, что наградит нас так, что мы даже представить себе не можем, насколько велика будет эта награда. 창세기 15장 1절에 하나님께서 아브라함에게 이렇게 말씀하십니다. В 15 главе Бытия Бог говорит Аврааму такие слова. 아브라함이 그 당시에 굉장히 두려움 가운데 있었어요. Авраам на тот момент находился в великом страхе. 아브라함에게 이렇게 말씀하세요. 아브라함아 두려워하지 마라. 나는 너의 방패요, 너의 지극히 큰 상이다. И Бог говорит Аврааму такие слова. «Не бойся, Авраам, я твоя защита и щит, я дам тебе большую награду». 하나님 자신이 아브라함에게 주는 상이라고 표현하시는 거예요. И Иисус говорит, Бог говорит, что Он сам будет великой наградой для Авраама. 어떤 딸은 내가 뭘 이렇게 주는 게 아니라 나를, 그러니까 하나님 스스로를 상으로 주신다라는 표현이에요. То есть Он не даст награду какой-то земле во владении или еще что-то. Он говорит, я, сам Бог, буду наградой для тебя. 우리가 믿음의 경주를 잘 달렸을 때 이 바통을 다음 세대에 넘겨주고 하나님 앞에 섰을 때 하나님은 하나님 스스로를 우리에게 상으로 주신다는 것이에요. И Бог говорит, что если мы добежим до конца и передадим эстафету следующему поколению, то Он будет нашей наградой. 이 경주는 그냥 무조건 잘하는 게 아니라 믿음으로 해야 된다고 합니다. И важно бежать этот забег не просто усердно, а бежать его верою. 그 믿음의 경주의 증거는요, 우리 자녀들에게 있어요. И свидетельством нашей веры должны быть наши дети. 우리가 밖에서, 제가 목사지만 이곳에서 설교를 잘하고 목회를 열심히 한다고 해서 좋은 아빠일 수는 없어요. И, например, вот я пастор, и я могу здесь хорошо проповедовать, хорошо вести церковь, но я могу быть не очень хорошим отцом. 우리 자녀들이 저를 보고 판단하는 건 제가 생각하는 것과 다를 수가 있어요. И мои дети, глядя на меня, они могут меня представлять совершенно по-другому. 교회에서는 좋은 목사님이 될 수 있어요. В церкви могу быть хорошим пастором. 여러분들도 교회에서는 좋은 집사님 될 수 있고 권사님 될 수 있고 좋은 일꾼이 될 수 있어요. Вы можете быть в церкви хорошим диаконом, хорошей старицей или просто хорошим очень человеком. 그러나 가정 안에서 아내나 아니면 나의 자녀들이 나를 보고 무엇을 배워야 될지에 대해서는 깊이 고민해야 돼요. Но мы должны хорошо думать, глядя на меня в семье, моя жена, мои дети, чему они учатся от меня. 아빠가 목사이면서 어떤 걸 결정할 적에 항상 하나님 앞에 기도하고 또 하나님이 주시는 그 때를 인내하고 그러면서 하나님의 뜻대로 순종하면서 사는 모습을 보여줘야 돼요. Если я пастор, я должен показать своей жене, своим детям, что когда я принимаю какое-то решение, я сначала молюсь Господу. Я ожидаю от Него ответ, и потом послушаюсь Его воле. 여러분들도 여러분 집에서 아니면 여러분 가족 가운데서 아니면 남자친구, 여자친구, 나랑 가장 친밀한 사람들 사이에서 쟤는 예수님의 제자야라는 인정을 받아야 한다는 것입니다. Мы должны получить оценку от самых близких людей, от нашей семьи, от нашего окружения. Может быть, это мой парень или моя девушка. Самый близкий человек должен дать оценку мне, что да, этот человек, он действительно верит в Иисуса Христа. 왜냐하면 그들이 내가 바통을 전해줘야 될 다음 주자이기 때문입니다. Почему? Потому что это те люди, которым я должен передать эстафету веры. 나만 잘 달린다고 해서 이 경주를 승리할 수가 없는 것이에요. И только если я буду хорошо бежать в этом забеге, я не смогу одержать победы. 그 다음 주자에게 이 신앙의 유산의 바통을 잘 넘겨줘야 한다는 것입니다. Мы должны обязательно, правильно, хорошо передать эстафету следующему поколению. 그 다음 주자예요. Мы следующие участники забега. 여러분과 제가 그 다음 주자입니다. Вы и я, мы участники забега. 그리고 그 다음 주자에게 바통을 넘겨줘야 될 책임이 있습니다. И на нас лежит ответственность передать эстафету следующему поколению. 그래서 내가 달리다가 넘어졌다고 해서 포기하면 안 돼요. И вот если я бегу и вдруг упал, я не должен сдаваться. 다시 일어나서 전달해 줘야 돼요. Нужно снова встать и снова передавать. 이 성경의 많은 인물들도 똑같은 실수와 실패를 경험했지만 다시 일어나서 달렸어요.
И в Библии мы можем увидеть многих людей, которые ошибались, которые терпели поражение, но они вновь вставали и шли дальше. 예, 그래서 우리에게까지 이 믿음의 바통이 왔습니다. И поэтому до нас дошла эстафетная палочка веры. 사랑하는 성도 여러분, 우리 모두가 이제 또 그 다음 주자가 되어서 우리 다음 세대에게 이 바통을 넘겨줄 수 있는 사람이 됩시다. И давайте, дорогие, станем с вами теми следующими участниками, которые будут бежать и передавать свою эстафету следующему поколению. 우리 모두가 이 시대에 우리가 경주하는 이 때에 정말 하나님이 기뻐하시는 일꾼이 되어서 우리 교회가 부흥하고 또 우리의 삶이 하나님 나라가 되어지고 하나님 나라가 확장되어가는 놀라운 역사가 이어지기를 축복합니다. И я благословляю каждого из вас, чтобы посредством вашего забега веры вы могли радовать Господа, чтобы ваша церковь через вас возрождалась, чтобы ваши страны, они вставали через вас, и чтобы мы могли действительно этим порадовать Господа. 할렐루야. Аминь. 아멘. 우리 같이 기도하겠습니다. Давайте вместе помолимся. 하나님 아버지 감사합니다. Господь Отец, спасибо. 우리에게 말씀하시는 하나님을 찬양합니다. Мы славим Господа, который дает нам Слово Свое. 오늘 히브리서 말씀을 통해서 많은 신앙의 선배들이 어떻게 살아가는지에 대해서 보았습니다. И сегодня через Слово Твое, через послание к евреям мы вспомнили про отцов веры, как они жили верою. 그리고 또 우리가 어떻게 살아가야 될지에 대해서 말씀을 나누었습니다. И мы говорили о том, как мы должны жить в вере. 하나님 우리가 믿음의 다음 주자가 되어서 이 경주를 끝까지 완주할 수 있도록 도와주십시오. Господь, мы просим, помоги нам быть достойными участниками забега и добежать до конца. 우리를 둘러싼 허다한 증인들과 같이 우리 또한 믿음의 경주를 잘 달린 증인이 되게 해주십시오. С тем облаком свидетелей, которые окружают нас, помоги нам добежать до самого конца. 모든 무거운 것과 얽매이기 쉬운 죄를 벗어버릴 수 있게 도와주십시오. И помоги нам оставить всякое бремя и всякий отягощающий нас грех. 그리고 인내로서 우리의 경주를 잘 달려나갈 수 있도록 도와주십시오. Помоги нам, Господь, терпеливо до конца бежать. 오직 예수님 한 분만을 바라보고 그 예수님 앞에 서는 날을 기대하며 끝까지 승리할 수 있도록 도와주십시오. Помоги нам в этом забеге смотреть только на Тебя, Иисус, смотреть на Тебя, получать силы и не сдаваться. 믿음으로 달려나가는 삶 되게 하시고 상 주시는 하나님을 만나는 삶이 되게 해주십시오. Помоги нам верою бежать и в конце, чтобы нашей наградой был сам Ты, Господь. 그렇게 역사하실 하나님께 감사를 드리며 예수님 이름으로 기도합니다. Мы благодарим Господа, который творит свою историю, и молимся именем Господа нашего Иисуса Христа. 아멘.